Сі, програма Наголос в Україні, окрім політичних та економічних проблем, давно існує проблема екології. Зараз на фоні соціально-економічної нестабільності та бойових дій на Донбасі. Ми дуже мало говоримо про екологічну ситуацію. Зокрема, через таку байдужість в державі пересічні українці страждають від різних захворювань, кажуть експерти. Сьогодні ми поговоримо про ек... про екологію в країні, як працює профільне міністерство, які наслідки пожинатимуть громадяни після пожежі на нафтобазі у Василькові. Є з нашої програми Еколог громадський діяч Володимир Борейко. Добрий вечір, пан Володимир. Здравствуйте. Власне, враховуючи таку ситуацію з пожежами поблизу Києва, це не тільки у Василькові, а це у Турфяних лісів, і Чорноб... біля Чорнобиля. Яка зараз екологічна ситуація в Україні? Дело в том, что на этот вопрос вам не ответит никто в Украине. Потому что уже год, как правительство Яценюка запретило любые проверки со стороны контролирующих органов, в том числе экологических, санитарных, пожарных, субъектов хозяйственной деятельности. То есть нас с вами проверить можно, а бизнесменов проверить нельзя, которые, в общем-то, имеют заводы, которые имеют разработки и так далее. Поэтому что творится в Украине, уже год никто вам не ответит. Ну, власне, вы говорили в одном из интервью, что это, возможно, и разные выкиды речовин в воздух, так, и кислотные дощи ну, после пожежи ну, на чист, Чисто теоретически я могу сказать, что, пользуясь тем, что проверок нету, естественно, предприниматели сейчас бросились рубить лес, заготавливать полезные ископаемые, например, песок в поймах Днепра, никто же не контролирует, строить дачи, в водоохранных зонах, сбрасывать безлич, всю таблицу Менделеева, в воздух и воду. Ну да, но если мы с вами бизнесмены, и нам такую дали шару, да, мы можем теперь не тратить деньги на технику безопасности, как это было на нефтебазе под веселиком. Мы не будем пропалывать противопожарные просеки, как это было, например, в Чернобыльских лесах. Мы не будем контролировать подачу, насколько вода чистая, соответствует санитарным требованиям, и люди будут травиться, как в этой зимой микрорайоне Ворничи в Киеве. То есть, по сути, государство устранилось от выполнения своей конституционной обязанности охранять, контролировать окружающую среду. Это статья 50 Конституции Украины. Она обязана нам гражданам Украины, да, вот как обеспечить нормальную окружающую среду. Это наше право по Конституции. А получается так, что она самоустранилась, причем незаконно, противоконституционно. И гарант Конституции, пан Порошенко, это дело подписал. Вместо того, чтобы сказать, я не буду подписывать этот закон, законопроект, он подписал уже дважды. И Конституционный суд, вместо того, чтобы сказать, нет, этот закон неправильный, мы его скосуем, да, он это не рассматривает. В результате мы имеем вот, как, как вы правильно сказали, огромное количество нарушений могу там сотни привести, э, вот таких вот экологических катастроф даже, э, из-за того, что контролирующие органы уже год как не осуществляют свои законные функции. Власне, основной причиной подписания этих законов была борьба с коррупцией. На вашу думку, <coughs> это так, или все-таки есть другие причины? Основной причиной является окрашивания бизнеса, своего и своих друзей. Надо говорить так, как оно есть. Для этого можно, знаете, как это известная поговорка да, еврейская, что благими пожеланиями вымощена дорога в ад. Но, естественно, не скажут же наши как, выдающиеся деятели, что, ребята, мы тут под народ Украины, мы вот хотим тут как, немножко бабла срубить, поэтому давайте вот так сделаем. Все скажут, да что вы? радикальная партия во главе Лешко будет кричать, не дадим. Значит, нужно что-то такое придумать, чтобы все сказали: ну, конечно, вот борьба с коррупцией. Но если у меня болит голова, то я ж, наверное, не использую против головной боли гильотину, так также. Я ж, наверное, анальгин использую. То же самое, если вы хотите, например, уважаемые наши лидеры, да, национальные, бороться с коррупцией, то нужно ж не закрывать проверки, нужно, например, обязать проверяющие органы привлекать журналистов на эти проверки, привлекать общественные организации, если экологические, экологические. Наверное, публиковать отчеты о проверках на своих сайтах, а не о том, какие там вы молодцы и ваши биографии. Но как это делается, в общем-то, в нормальных странах? А у нас же, все, у нас же проверки это засекречены. Никто же не знает, где что проверил и какая, какая результативность. Вот с этого надо начинать. А у нас, так сказать, как всегда, стали э, вопрос перекручивать, ставить на голову, да, ноги вверх, и вот мы боремся. Да ничего, там вы не боретесь. Потому что э, коррупция от этого не уничтожена, она не изменилась, она, наоборот, еще больше такой подкачала, сильной такой стала. И к этому мы еще имеем проблему теперь, как вы верно подметили, с экологией. Власть а кто ответит За цю проблему, яку ми маємо, зокрема і за пожежу на навтобаті. Ну чи буде вести відповідати? Давай до мухи мухи адільна котлета дільна спочатку по котлетам. Это системный вопрос. Системный вопрос из-за того, что проверки отменены. Государство нарушает свои конституционные обязанности. Мы, граждане, договорились с государством, что мы тебе налоги, а ты наши права защищаешь. Да? Она говорит, а я говорит, налоги буду с вас собирать, а права ваши охранять не буду. Вот, вот что получается. То есть это система. То есть нарушение произошло со стороны А. Язынюка, потому что он лоббировал этот закон, был подан из Кабинета министров. Б. От депутатов, которые проголосовали, не рассмотрев даже в первом чтении, так вот, по доверию. И третий нарушитель это президент, который не имел права подписывать, то есть его юридическое управление не сработало. Ну и четвертое, собственно, Конституционный суд которые все-таки его вот члены Конституционного суда, я надеюсь, дышат тем же воздухом, что и мы. Они в противогазах, они ходят по Киеву. Да? Они хотя бы должны думать, это пожилые бабушки и дедушки, они думают, должны думать о себе, о своих детях, о своих внуках, о своих внучках. Вот, они не думают, к сожалению. Вот. И вот это вот люди, которые несут ответственность. Я полагаю, что в нормальном бы государстве общественность бы потребовала создать такую, я бы сказал, парламентскую комиссию. И разобраться, по какому праву нарушается Конституция. Не борьба с коррупцией это, это все отмазки. Почему нарушается Конституция? Конституция для нас самый главный закон. Самое главное, что в государствах есть, да, и вот что обсуждается в, ну, в европейских, так сказать, институциях это права человека. Вот государство молодец, если оно права человека соблюдает. Оно плохое. Да, вот как Владимир Владимирович, если оно не соблюдает. Так вот у нас государство не соблюдает экологические права человека. Поэтому необходимо от разговоров перейти к созданию такой комиссии, которая бы поработала и рассмотрела бы, и назвала фамилии, и потом с этими фамилиями бы стали бы разбираться. Я, например, считаю, что господин Наценюк просто должен пойти в отставку, если он делает вот такие антиконституционные как бы, дела, да, которые потом приводят к таким последствиям трагическим. Ну как не говорите, пять человек погибло. Пять человек погибло. Почему? Потому что нечем было тушить. Не было на месте противогаза. Амуниции даже в них никакое не было. Да, аму, закосное... амуниция такое. Но э, когда начался пожар, вот мы переходим к вашему второму вопросу, когда начался пожар, то на нефтебазе не было огнетушителей с пенкой. Ведь что делает... И Санюк говорит, вот там как постоянно приезжали пожарники. Я думаю, что пан Иценюк перегрелся. Пожарники туда не приезжают, потому что я знаю пожарников, когда они приезжают на объект, первое, что они смотрят, это наличие инвентаря пожарного, да? Это огнетушители, это там ломы, багры, песок и так далее. Смотрят, находят, не находят, не находят штраф или взятка, находят, так сказать, молодцы, вот. Но я бы, ну просто бы сомневаюсь, какие бы пожарные приехали на нефтебазу, да, и не обратили бы внимания на огнетушитель, на самое элементарное. Ведь первые там час-полтора, когда горела эта машина, куда заливали бодяжий бензин, вернее, ну да, горючее, то они ее тушили водой и песком, потому что не было огнетушителя. Можно было пенкой бы спокойно бы все это потушить. Что уже потом началось, это уже вопрос относится к общей безалаберности. Но то, что это факт, подтверждает э, отсутствие проверок. Мне министр экологии Игорь Шевченко, ну не мне, моим коллегам рассказывал, что я Ценюку еще полгода назад говорил, что надо, он же сначала запретил проверки на полгода, 14, а потом на половину 15, то еще в конце 14 ему Шевченко, министр экологии, говорил, что э, пан Ценюк, пора бы это сказать, возвратить проверки. А он говорит, так ничего ж не взрывается, ничего ж не горит такой был у него аргумент это что этот аргумент вообще может произносить премьер-министр Дело ж не в том, что горит, не горит. Дело в том, что нарушаются конституционные права граждан. Вот, пожалуйста, подождали еще полгода и пошло, и поехало. Теперь попробуй остановить все это дело. Вас вы задали про Игоря Шевченко, министра экологии. Что вы можете с приводу его работы сказать? Чи отвечает він... Знаете, я суткаемся? не хочу катить бочку на Игоря Шевченко. А, я с ним сталкивался. Мы сталкивались. У нас был пикет по, по, по рубкам в заповедниках. Мы сели, потом пришли к нему, сели за стол переговоров, э, и он выполнил свое обещание. Он своим приказом запретил рубки в заповедниках. То, что предыдущие министры это как бы разрешали: то есть сказать, он идет на переговоры, он э, действительно старается что-то делать. С другой стороны, существует огромное количество людей, которые со всех сторон его бомбят. Вот. Я могу согласиться с теми аргументами, что он не специалист. Что он не образован в плане экологии, он не имеет практики. В советское время ну, для того, чтобы стать министром каким-либо, нужно пройти лестницу. Он эту лестницу не прошел. У нас же это, назначают министров, которым тут же выдают еще трудовую книжку. Они вообще не работали. Это вообще нонсенс. Вот. У него очень слабый аппарат. Вот скажем, что касается ряда его замов, особенно женского пола, это люди ну, очень далекие. Вот там Крыкин, замминистра, это да, это как бы опытный кадр, а есть там люди очень далекие. Потом звено среднего уровня, оно антиэкологическое. Оно сидит при всех министрах и ничего не хочет делать. Или хочет, вернее, нет, оно, хочет, оно ничего не хочет делать, но хочет зарабатывать деньги. Это а... что за часы по Да, да, заложили? да. Они сидят там, помните, как фильм «Белое солнце в а мы давно тут сидим, да, вот там, Аксакал. Вот как-то а мы тут давно тут сидим. Там министры меняются. Да, министры чиновники. меняются. Вот, скажем, там есть такой пан, э, директор департамента заповедной справы, пан Иваненко. Вот. Мы вот требовали от Шевченко, кстати, его снять, но он вот тут вот не снял. Хотя он там типа сослался на якобы там комиссия, посмотрела, якобы все нормально. Ну, человек просто не понимает, он Имеет химическое образование, какое-то дело заповедником, не знаю, имеет. И, во-вторых, он просто не понимает, в чем его обязанность. Вот в чем его обязанность. Что такое заповедники, для чего они создаются. Он не понимает. Он считает, что они должны зарабатывать. Ну, зоны, ведь у Чернобыльской Ну, вы знаете, здесь надо еще понимать, какой момент. А, наши министры, они не являются... Знаете, так как они пришли ниоткуда и уйдут никуда, вот, как кометы они не имеют вот такой опоры, как у Авакова. Вот у Авакова опора есть, поэтому он может оппонировать там, президенту или к Наливайченко. Он может оппонировать, он может там, высказывать свои точки зрения, его могут там, через прокуратуру долбать. Он... Это мужики. У них есть опора. О министров экологии, так как это второразрядное министерство, у них опоры нету такой. Они люди неизвестны. Они вышли ниоткуда и уйдут никуда, как я уже сказал. Поэтому они не могут вести самостоятельную политику. Вы даже не представляете. Знаете, по сути, это министр экологии это трагическая фигура. Вы не представляете, какой идет на них со стороны бизнеса нажим. Ну, а лишь они должны Они должны, да, да но, они, да, но они должны, они должны иметь опору. Они, я помню, когда еще был министром на, заре залежности пан Щербак, вот, известный деятель, он, может, он мог послать. Он мог послать премьер, он мог на равных с президентом говорить, у него там рейтинг. И он действительно многого добился. На этих давят. Поэтому вот по поводу вашего вопроса, в чем дело? Конечно, Чернобыльская зона, это зона вечной радиации, что бы нам ни говорили. Но там есть земля, которую еще можно продать. Везде уже в интернете висят объявления, продаем, продаем, продаем сотки. Вот. Поэтому огромное количество различных лоббистских кланов значит, как, заинтересованы в том, чтобы снять с определенной части Чернобыльской зоны отчуждение значит, сказать, такой запрет да, прорваться туда и раздавать землю. Бизнес-интересы. Пока... Да, да, бизнес-интересы. Я уверен, что этот бизнес-интересы есть у руководителя администрации президента. Потому что мы, же, мы же все же с вами прекрасно понимаем, что не президент командует страной, а командует его администрация. Там есть два, три, четыре человека, начиная с Ложкина, которые, собственно говоря, видят свои бизнес-интересы. Президент – это как бы некий такой… Такий символ. Да? Ну, у нього теж свої, звісно, інтереси. Бізнес є, зрозуміло. Вот. Но эти тоже очень влиятельные люди. Вспомним того же Медведчука, Бакая. Всегда, Через вот, бізнес-інтереси у нас є такі проблеми з екологією. Власне, всегда? пане Володимире, дякую, що вас він задати до нас до студії. Наш час вже вичерпався. Дякую вам, шановні телеглядачі, що ви були з нами. Нагадаю, сьогодні у студії для нас працював Володимир Бурейко, еколог громадський діяч. Залишайтеся на телеканалі Гам.